Всем привет, с вами Сэл, и сегодня я расскажу вам очередные 3 истории, которые вы мне прислали на почту. Итак, первая история называется «Кладбище около озера». Я, как и многие в мое время, очень любил ездить на лето к бабушке в деревню. Лето 2004 года не было исключением. Все было просто замечательно. Свежий воздух, каждый день походы на речку с деревенскими ребятами, помощь бабушке в огороде, как-никак, а труд красит человека. И, конечно же, каждый вечер мы собирались у костра и рассказывали разные истории до полуночи. Скажу вам одну из историй, которая приключилась с моим другом Витей. Сейчас процитирую просто слова Вити. Как-то раз мы пошли купаться в небольшом карьере за деревней. Однако все знали, что возле него была дорога, на которой разбился нетрезвый мотоциклист. Но мы же тогда еще были детьми и не понимали, что нельзя беспокоить мертвых. Нас было 4. Была прекрасная солнечная погода, ничего не предвещало беды. Но вот один из нас заметил очень маленький крестик, который прятался под папоротником, и бросил туда кусок глины. Вообще он думал, глина просто рассыпется и ничего не произойдет, но видимо крест был плохо вкопан, либо проржавел, отчего упал. Егор, так звали друга, ушел с берега, чтобы поправить крест. Он раскопал яму, поставил крест, прикрыл папоротником и спустился к нам. Мы закончили плавать и ушли домой. Пришел вечер, все легли спать. На следующее утро мы опять пошли купаться на тот же карьер. Но когда мы пришли, картина, которая была перед нашими глазами, просто повергла нас в дикий ужас. Карьер, который годами славился своей чистой водой, был полностью черный. Если раньше его дно было видно как на ладони, то теперь его не видно, даже если опустить голову в воду. Миша, второй мой друг, говорил, что просто мы вчера ногами разболтали дно, и песок еще просто не успел сесть за ночь. Однако Егор почему-то побежал к месту, где вчера упал крестик. Просто закричал так, что было слышно на всю опушку леса вокруг карьера. Крест опять упал, но уже без помощи Егора и дерево упало, которое было поблизости, оно просто пересохло с той стороны, где стоял крестик. Мы все дали дёру оттуда и больше на карьер не ходили. Следующая история называется «Незнакомец». Мне было тогда 7 лет. Так получилось, что 2 суток родителей не было дома. Я был мальчик самостоятельный, и поэтому они за меня ни капли не тревожились. Еда в доме была, а заняться мне всегда было чем. В случае чего я должен был просто подойти к соседке. Естественно, я все время гулял на улице, и как-то, уже не помню как так получилось, остался допоздна во дворе за 3 квартала от моего. Было уже очень темно, со мной были дети, с которыми я познакомился там. Мы сидели и рассказывали друг другу всякие страшилки. Было боязно, но перед друг другом мы этого, конечно же, не показывали. И вот первого ребенка забрали родители, второго, третьего. В итоге я остался сидеть один и, вспоминая все рассказанные тут страшные истории, как-то боялся идти домой. Тем более, что одна из историй была именно про мой двор. Да еще и вдалеке виднелась молния и слышались раскаты грома. Я просто сидел и плакал. Вдруг ко мне подошел какой-то мужчина, довольно крепкого телосложения, и спросил, что случилось. Я от безысходности все ему рассказал, на что он предложил проводить меня домой. Это сейчас понимаю, что был крайне наивным ребенком. Мы пошли по направлению к моему дому, он расспрашивал меня про жизнь, про то, как я учусь и про все прочее. Так мы и дошли до моего подъезда. Он сказал, что если что, будет стоять у подъездной двери еще некоторое время. Если мне будет страшно, мне стоит только позвать его. Зайдя в подъезд, я услышал стук закрывающейся где-то двери и тут же выбежал к незнакомцу. Он предложил проводить меня до квартиры. Мы поднялись на мой этаж, я открыл дверь, включил свет и попрощался с ним. Он тоже попрощался и пошел на выход. В следующий день вернулись родители. Мы с отцом пошли гулять. Наш путь пролегал как раз мимо того двора, в котором ко мне подошел незнакомец. Возле одного из подъездов стояла похоронная процессия. На табуретках стоял гроб, большая фотография покойника была рядом. Взглянув на фотографию, я обомлел. Оттуда на меня смотрел вчерашний незнакомец. Даже если предположить, что он умер после того, как проводил меня, то все равно его никак не могли хоронить на следующий день. Мой отец тоже посмотрел на фотографию и сказал: «Эх, хороший человек был, знал его давно». Я очень благодарен отцовскому другу и часто вспоминаю его, но до сих пор не могу понять, как так вышло, он ведь просто не мог провожать меня той темной ночью до дома. Последняя история, которую вы мне прислали, называется «Ветви на ветру». Ну вот я и дома. Садился допоздна, но сдал проект, который взвалил на меня начальник. Все-таки это было не зря. Впереди меня ждал прекрасный день. Но больше всего я радовался тому, что увижу сына. Я наконец выиграл борьбу за право опеки у бывшей жены и получил право видеться с ним.
Для него я отремонтировал старую спальню, хотя она и невзрачно смотрелась вся в побелке. Потом у нас будет время переделать в ней все, что вздумается. Я тяжелым шагом поднимался по лестнице. Когда сын услышал, что я пришел, он тут же позвал меня к себе в комнату. «Пап, я не могу уснуть, там в окне чудовище». Чудовище, да, весьма неожиданно для ребенка. «Ой, да ладно, не волнуйся, даже ветки на ветру качаются, видишь?» — ответил я ему спокойно. Я показал ему на ветку, стучавшуюся по стеклу, он поверил мне и успокоился. Я его поцеловал и пожелал спокойной ночи. Ну, наконец-то спать. Я уже еле размыкал веки от усталости, прошел по коридору и рухнул в кровать. Умаялся, мне уже не до чудовищ. Завтра надо сводить сына в школу в нашем районе, куда я его недавно записал. Надо школьную форму купить. Я уже почти ничего не соображал. И тут он снова позвал меня. Нет, ну я сына, конечно, люблю, но спать-то тоже охота. «Папа, чудовище вернулось!» — кричал он. Я зашел к нему, посмотрел в окно, опять только ветки. Я открыл окно и повернулся к нему. «Видишь, это просто дерево. Я же говорил. Давай теперь спать, тебе завтра в школу». Насколько я мог разглядеть, сын был немного напуган. Но что поделать, я тоже устал. Я вернулся к себе, снова повалился на мягкую постель. Тем раздался плач. И я понял, что с меня хватит. Вернулся к нему в комнату, откинул красное одеяло и лег рядом с ребенком. «Ладно, буду спать с тобой. Чудовище увидишь, просто прижмись ко мне». Я лежал с закрытыми глазами, а в голову лезло бог знает что. Почему красные простыни? Я же вроде белые покупал. Затем я открыл глаза и увидел перерезанное горло сына. А потом услышал звуки, издаваемые чудовищем. Только оно же не стучало по стеклу. Я слышал звуки шагов, приближающихся ко мне со стороны открытого окна. Как же я мог забыть, что у меня во дворе нет деревьев? Вот такие истории на сегодня. Присылайте мне на почту, которую вы видите у себя на экране, свои истории, которые вы пережили сами, либо просто где-то слышали. А на этом все, с вами был Асел, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и до скорого!